много за ней дают, а? Гляди, гляди, красавица. Сирота, говорят. Сам тоже герой. Чай богатый купец. Какое там? У матери лавка. У него ничего нет. Торгует от нее по доверенности. Хорошего видать роду, а? Венчается раба Божия Екатерина рабу Божию Тихону. Братья, повинующиеся друг другу, страсти Божии, жены своим мужем. Какой-то Савел Прокофьевич 30 000 дает. Одно слово, благодетель, опекун. Счастье какое Кабановым привалило. Вся надежда на приданое. Я тоже и себе пожелал, да боится своего мужа. Пристаешь ко мне, кричите все! Горько! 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 Что ты пристаешь? Горько! Горько! Что вы, маменька? Обманет, насчет приданого обманет. Да знаю я его, он отца-то родного обманет. Да даст, не такой он человек. Не поступиться сейчас к нему, пьяный совсем он. Посуду-то прикажи убрать, ведь не ровен часу. Отойди! Убью! На первую ночку сынка вам и дочку. Давай.
А знаешь, как я у маменьки жила? Встану я, бывало, рано. Коли летом схожу на ключик, умоюсь, водицу с собой принесу и все-все цветы в доме полью. У меня тоже цветов было много-много. И до смерти любила я в церковь ходить. Точно я, бывала, в рай попаду. И не вижу никого. И времени помню, и не слышу, когда служба кончится. Точно как это все в одну секунду было. Маменька говорила, что все, бывало, смотрят на меня, что со мной делает. А какие сны мне снились? Какие сны! Или храмы золотые, или сады какие-то необыкновенные. И все поют невидимые голоса, и кипарисом пахнет. И горы, и деревья не такие, как обыкновенно, а как на образах пишут. А то будто я летаю, так и летаю по воздуху. Последние времена, последние, по всем приметам последние. Еще у вас в городе рай, тишина, а в других городах шум, беготня, езда непрестанная. Народ-то так и снует, один сюда, другой туда. Оттого у вас тишина в городе, матушка Марфа Игнатьевна, что многие люди, вот хоть бы вас взять, добродетелями, как цветами украшаются. Оттого все и делается прохладно, да благочинно. Ах, скука какая! Я у вас завяла совсем. Знаешь что, Катя, пойдем вместе в гостиной. Да я бы тебя и не просила. Да меня-то одну маменька не пустит. А мне нужно
Скажи, что тебе холста надо купить. Обманывать-то я не умею. Скрыть-то ничего не могу. И я не обманщицей была. Блалетия, Маш, блалетия. Да выучилась. Купечество, все народ благочестивый, добродетелями, многими украшается. У нас весь дом на том держится. Я так довольна, так довольна. По самое горло. Надо поестественней. Тяни да потягивай. Чай не нам носить после. Митька! Ай! Вечером. Завтра. Нож. Ваше степенство, пожалуйте, только для вас. Ей-богу, ваше степенство, себе в убыток. Девок-то.
девчонок бы 5. Взять к ней в придачу. Покорнейше благодарим. И самому торговать можно. Воспитывали нас родители хорошо,
меня отдали в коммерческую академию, а сестру в пансион. Да оба вдруг и умерли в холеру. Так я сиротой и остался. Потом я слышал, что и бабушка здесь умерла и оставила завещание, чтобы вы нам выплатили часть, какую следует. Ежели будешь ко мне почтителен. Ладно. Живи у меня. Делай, что прикажут. А жалование, что положу. Однако, позвольте, дядюшка, как же... Может, я в такое расположение приду, что тебе миллион дам. Как торговля? Торгуешь, торгуешь, а пользы не на грош. Так время, маменька, за товаром. Сама есть. Знаю. Когда скажу, тогда и поедешь. У хорошего-то хозяина и на гнилой товар, и покупатель, и цена настоящая есть. Ну что не ешь, если когда родительница что и обидное скажет, так кажется, можно перенести. Да когда же, маменька, я не переносил? С тех пор, как женился, я уж от тебя прежней любви не вижу. А ли жена, что ли, тебя отводит от меня? Уж не знаю. Ты про меня, маменька, напрасно это говоришь. Ты бы, кажется, могла и помолчать. Коли тебя не спрашивают, что ты выскочила? Уж и обиделась сейчас, эко важная птица. А ты бы, милая, вспомнила, сколько за тобой приданого дали. Обещали-то 30 тысяч. А сколько дали? Так не что, маменька, она виновата. Не заступайся, не обижу. Не бойся. Я уж давно вижу, что тебе жена милее матери. Уж не ей ли хозяйкой-то быть? Да смеем ли мы, маменька, подумать? Ну что ж, дождетесь. Поживете и своей волей, когда меня не станет. А теперь, как я хочу, так и будет. Мои деньги и воля моя. Да я, маменька, не хочу своей волей жить. Ей-богу, маменька. Да я... Дурак. Благодарю тебя, Христе Боже наш, яко насытил меня земных твоих благ. И не лиши меня, Господи, небесного твоего царствия. Аминь. Вот видишь, и все за тебя. Съездили вы меня здесь совсем. Хоть бы умереть, хоть бы уйти отсюда. Куда ты уйдешь? Ты мужняя жена,
Эх, Варя, не знаешь ты моего характера. Уж коли мне здесь опостылит, так не удержит меня никакой силы. В окно выброшусь, в Волгу кинусь. Не захочу здесь жить, так и не стану. Хоть ты меня режь. Мудрёная ты какая-то. Бог с тобой. Что боишься ласки, милая моя? А посмотри мне в глазки, поцелуй меня. Мне немного надо, милая моя. 3-4 взгляда, буду счастлив я. Что ж делать-то, сударь? Надо стараться угождать как-нибудь. Ну, а я в разгул пошел. Катя! Кать! Катя! Ты на меня не сердишься? Нет. Ну, прости меня. Я домой иду. Завтра сад поедешь.
заступница усердная, Матерь Господа Всевышнего, обремененная грехами многими, молюся сокрушенным сердцем. Тише, голубчик. Ни на кого я тебя не променяю, моего милого. Ну, не разберу я тебя, Катя. То от тебя слов не добьешься. Не то что ласки, а то так сама лезешь. Глаша, поищи во дворе камень. Да поглаже выбери, да потяжелей. Послушай, Кудряш, можно с тобой поговорить по душе? Ты не разболтаешь? Ну, говорите, не бойтесь. Я ведь здесь ничего не знаю. Ни порядков ваших, ни обычаев. А дело-то такое... Полюбились только кого? Ну что ж, это ничего. У нас насчет этого свободно. Заведи себе сам, да и гуляй. А чужих не трогай. А то парни ноги переломают.
Варя, грех у меня на душе. И не уйти мне от этого греха. Никуда не уйти. Напрасно ты от меня скрываешься. Давно уж я заметила, что ты любишь одного человека. Кого же? Назови. По имени назови. Бориса Григорьевича. Да. Успокойся, погоди. Вот завтра братец уедет, попросим у маменьки позволения ночью в саду спать в беседке. Все и устроим. А я вчера гуляла, так его видела. Не говори ты мне про него. Не говори, я и думать-то не хотела. И не думай. Кто ж тебя заставляет? Да разве я хочу о нем думать? Ну что же делать, коли из головы не идет? Я хочу себя переломить. Да не могу никак. А что за охота сохнуть-то? Пожалеют тебя, что ли? Как же, дожидайся. На вот ключ. А в саду за малиной есть калитка. Если увижу, так скажу, что приходил. На что? На что? Не надо. Ты как приедешь туда, делай так, как я тебе приказывала. Садитесь все. С мужем прощайся. Что ты на шею-то виснешь, бесстыдница? Не с любовником ведь прощаешься-то.
Он тебе муж, глава. В ноги кланяйся. Приказывай жене-то, как жить без тебя. Слушайся маменьку, Катя. Скажи, чтоб не грубила свекрови. Не груби. Чтобы в окна глаз не пялила. В окна не гляди. Чтобы на молодых парней без тебя не заглядывала. Не заглядывайся, Катя, на парней. Тише, не уезжай. Возьми меня. Возьми меня с собой отсюда. Куда как весело с тобой ехать-то? Я не чаю, как вырваться-то. А ты тут еще навязываешься со мной. Тише, голубчик. Как бы я любила тебя. Как бы я голубила тебя, моего милого. Тихо! Ну так возьми ты с меня клятву. Страшную. Чтобы не смела я не говорить ни с кем чужим. Не видеться. Чтобы и думать не смела ни о ком, кроме тебя. Умереть мне без покаяния, если... Новым садом. Приходи туда уже попозже. Катерина Петровна. Как мне благодарить вас? Кабы вы знали, Катерина Петровна, как люблю я вас. Зачем ты пришел? Ведь я замужем. Ведь мне с мужем жить до гробовой доски. Ведь не замолить мне этого греха. Не замолить никогда. Ваша воля была на то. Нет у меня воли.
Твоя теперь воля надо мной. Разве ты не видишь? Ну как? Сладили? Во-во. Пошли бы вы погуляли, а у нас здесь место насиженное. Что боишься ласки, милая моя? Погляди мне в глазки, эх, поцелуй меня. Нас никто не видит, эх, мы с тобой вдвоем. Ты прижмись к груди, эх, мы с тобой замрем. Никто и не узнает про нашу любовь. Неужели ж я тебя не пожалею? Не жалей. Губи меня. Сама я на то пошла. Уж коли я для тебя греха не побоялась, побоюсь ли я людского суда? Красота в вас необыкновенная. А это вы важную штуку придумали, в садовую калитку-то лазите. Оно для нашего брата очень способно. Жил-был юноша несчастна, един на свете сирота. Ходил и гулял полночь глухую, он и по кладбищам завсегда. Ходил и гулял полночь глухую, он и по кладбищам завсегда. Вот он ходит, эх, и по кладбищам, вдали глухая полночь бьет, а где-то память от них сияет.
вокруг могилы Кедвинагера. Не ждали его, а он приехал. Thank you.
мучаешься-то в самом деле? Я с тобой дома поговорю. От Бога ты не уйдешь. Надо жить-то так, чтоб всегда быть готовой. Да какие же, маменька, у нее грехи могут быть особенные. Я думаю, это она так, от природы боится. А ты почем знаешь? Разве что без меня она. Кайся, брат, лучше, Катя, коли в чем грешна. Ведь от меня не скроешь. Нет, шалишь. Все знаю. Не могу больше терпеть. Матушка. Тихо. Грешна я перед Богом и перед вами. Не я ли клялась, что не взгляну ни на кого? А знаешь ли, что я беспутное сделал? В первую же ночь я ушла из дому. И все-то 10 ночей я гуляла. С кем? С кем? С Борисом Григорьевичем. Прежде говорят, убивали за это. Взять бы ее, да в Волгу бросить. Убить ее мало. Ее надо
живую в землю закопать, чтоб казнилась. Что же она против меня сделала? Уж хуже нельзя. Убить ее за это мало. Не уйти ей от меня, от мужа только в гроб, больше никуда. Убью под сердитую руку. Как собаку. А вот маменька говорит, казнить ее, так с нее грех снимется. А пусть живет, да мучается со своим грехом. Куда мне теперь? Для чего мне жить? Мне бы только его видеть. Едешь? Еду.
Сибирь. В контору дядя посылает. Что ж делать, Кать? Надо угождать. Стараться. Возьми меня с собой отсюда. Время мне, Катя. Постой. Постой. Дай мне взглянуть на тебя. Последний раз. Ну, будет с меня. Не надо. Не надо. Довольно. Прощай.